Всем привет, меня зовут Сергей, и добро пожаловать на канал Хоба Гибели, и это трейлер на дополнение Sims 4 «Жизнь в городе». В новом дополнении ваши симы станут куда свободнее и начнут жить по-новому. Построй свою карьеру, борись за свободу города и развивай новые навыки. Поселяйся в маленькие уютные квартиры, обстраивай их так, как тебе этого хочется, заводи новых друзей. Но также не забывай про то, что у тебя есть соседи. Но если маленькая квартира для тебя уж слишком маленькая, то ты можешь построить себе пентхаус на самых верхних этажах твоего здания. Собирайся там с друзьями, создавай свои собственные отношения, а к вечеру город раскроется в новых красках. Ходите на фестивали, поедайте новую еду, ходите по ресторанам и пойте в караоке. Делайте это так, чтобы люди вас запомнили. Ну а под конец вечера можете выйти на главную площадь, чтобы посмотреть салют и поразвлекаться на различных фестивалях. Найди новую квартиру, открой для себя яркость жизни. Дополнение доступно с 1 ноября.